Значний час прийти сюди, пошанувати пам'ять е, тих людей, які рятували е, під час Голокосту, під час Другої світової війни, рятували життя євреям, коли їх вбивали тільки за одну, тільки за національність. ситуация, когда вот сегодня нам это важно, а завтра не важно. вещь или важна абсолютной важностью, или вообще не имеет никакого смысла. Э, сказать, что что-то важно сегодня, а вот завтра это ерунда. значит, она сегодня тоже была ерундой. Э, важность она э, абсолютно всегда. и когда мы говорим о человеческой жизни, человеческая жизнь имеет абсолютную важность. И сегодняшний день, он непосредственно связан с идеей человеческой жизни. Речь идет о людях, которые жертвовали собой ради того, чтобы спасти зачастую незнакомых совершенных людей. То есть они поставили свою жизнь на кон, чтобы спасти кого-то. Талмуд говорит такую вещь – лучше нарушить одну субботу, чтобы потом человек мог соблюдать тысячи суббот. Вот это вот и есть идея. То есть эти люди, которые Памяти, которых мы сегодня отмечаем, они а, были готовы отдать свою жизнь за жизнь другого человека. То есть их это обратная ситуация а, того, что я только что сказал, да, заплат, нельзя заплатить за жизнь другого человека, свою жизнь другого человека, а они наоборот, они пытались, они, вернее, они были готовы отдать свою жизнь за жизнь другого человека. Поэтому как бы их поступок обладает абсолютной ценностью во все времена поэтому забыть это или там не, допустить недостаточно внимания к этому нет никакой возможности нужно обязательно опомнить об их поступке об их поступках и это обладает абсолютной вневременной ценностью. а я буду Это моя бабушка, которая во время войны, Жигалова Надия э, Яковлевна, во время войны в 1942 году спасла девочку из расстрелянной ямы. Она ее единственную из 600 человек, которых расстреляли, э, нашла мимо этой ямы и услышала стон. И вытащила эту девочку, ей было около 10 лет. И она забрала ее себе, вот она уже взрослая. Эта история, она ее забрала себе, ее приходилось спрятать, потому что, ну, могли же ее и сдать властям. Вот, ну, она ее, ей дала имя своей двоюродной племянницы, так как племянница погибла, она дала ей имя э, Панченко Валентина, а настоящая ее Лиза, Лиза Мабер. Вот она сказала ей забудь свое имя, вот, и ты будешь Валентина. И так она и жила в Одессе здесь под именем Валентина. У бабушки было четверо детей. Она рисковала своей жизнью и прятала эту девочку у себя. Ну и поддерживали всю жизнь отношения. Она всю жизнь нам помогала, она всегда интересовалась. Она настолько любила жизнь, эта девочка, это просто неимоверно. Вот. Она единственная из 12 человек семьи осталась живой. Вот. Ну, бабушка ее, конечно, очень любила. Они жили, но ну, душа в душу вообще очень. Но это прежде всего память. Память просто, особенно во время войны, это ну, невозможно уже ну, вот принять. Такое, такие зверства были. Ну, просто ну, не, не укладывается в голове, как такое может делать человек, если он человек, конечно. Я являюсь узником нашего одесского гетто. Это мой отец, праведник мира. У меня мать еврейка, глидер Шифра Исааковна, а отец русский, Паршенов Дмитрий Ефимович. Но он все-таки во время войны в 1942 году спасал еврейскую семью Фаню Гриф и Соню Гриф. Я этих людей после войны видел на Большой Арнаутской. Люди остались. Живы. А отец за это, его сдала там их родственница от тех людей, и он получил пять лет каторжных работ. Когда отца посадили, потом нас взяли. Тоже мать на Малоарнаутской э, расстреляна. Она держала меня на руках. Мне было год и семь месяцев э, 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 офицер, офицер с оккупационных властей вырвал меня, упустил на пол. Мать кинулась на нее к ней на него. Он ее застрелил. Чужие люди, нас. То есть там было. Четверо мальчиков и одна девочка Кину... по дороге кинули в толпу. И все эти пять человек, пять человек остались. Четыре мальчика и девочка. Потом это я уже все это видел тоже. Вот так я остался. Самое главное то, что есть такие люди, которые не боялись, чувствовали, знали, что не дай бог что-то случится они уничтожат и тех, которых он хотел спасать, и семью, которая у него была. Я считаю, что это большое подспорье для людей, которые живут даже сегодня, что есть такие добрые люди, что заботятся не только о себе, но и помогают людям.